С наступлением новогодних праздников и рождественских сотрудниками Криворожского городского управления милиции будет осуществляться усиленный вариант несения службы. То есть местам массового отдыха граждан будут приблизены максимально наряды патрульно-постовой службы, государственной автомобильной инспекции, спецподразделений, милиции, участкового инспектора. но ну, Практически все сотрудники будут задействованы на охрану общественного порядка. В частности, касается это елочных городков, мест пребывания граждан. В настоящее время на территории города открыт пункт обогрева. Это находится в парке имени Богдана Хмельницкого. Тоже будет уделено внимание для того, чтобы граждане могли ну, в случае морозов зайти там погреться, попить чаю. Для несения службы будут использованы автопатрули. Ну, максимально ну, порядка 500-600 человек будет задействовано на охрану общественного порядка. Это имеется в виду накануне Нового года, в новогоднюю ночь, а также э, при праздновании рождественских праздников. И максимальная задача милиции – обеспечить общественный порядок, не, не допустить каких-либо противоправных действий. Поэтому с этим, если граждане там, имеют какую-то информацию, либо будут какие-то факты о противоправных действиях, в частности, даже в том числе по реализации пиротехнических средств, для этого есть линия 102, пожалуйста, все, могут любой гражданин обратиться с информацией, либо передать информацию на дежурную часть о каких-либо противоправных действиях, либо по фактам реализации пиротехнических изделий, для того, чтобы можно было своевременно отреагировать на эти сигналы.